Всем привет, с вами Сертер. Это 7-я серия прохождения DLC. Вроде как, да, 7-я серия прохождения DLC под названием Баллада Гейтони. Ну что ж, да. Вы удивлены, почему я выложил эту серию, 5-ю. Я посмотрел ее и решил, ну там не очень много, там не очень сильно слышно. Господи, кто звонит-то, а? Hello. We met at your club. I'm Bulgarin. Oh, yeah. Bulgarин. The Russian who was asking about gold cookers and corpses. Yeah, I'm sorry we couldn't accommodate. I did not take you for the sensitive type. I'm spending some time here while I'll catch up with some old friends, and I need help with some things. I'm told you are the man to talk to. Listen, man, I got a real busy schedule. This is not an opportunity I want to miss out on, especially as I hear that gay Tony Prince's ship is sinking. Yeah, I don't know where you heard that. Just come to my house. We will talk. Булгарин, окей, так, ладно. Мы переоденемся лучше, этот костюмчик уберем. Да, короче, ребят, я посмотрел серию, но там не очень-то сильно слышно. Так, посмотрите, какая одежда у Луиса есть. Да капец, сколько у тебя там? Дай мне стандартную-то одежду хоть. Во. Давай еще и сохранимся. Да, то есть я посмотрел серию, там не очень слышно, поэтому она вышла. Да, и поэтому 7-я серия. А 6-ю я записывал практически сразу, когда записал 5-ю серию, поэтому можно не удивляться. Вот так, перезаписываем сохранение. Так, ладно, у нас куча точек. Куча тоже, точек, мега куча точек. Предлагаю поехать опять к Тони. Чему? Едем опять к Тони. Потом, наверное, поедем в клуб. А может, давайте потом в клуб поедем. Потом поедем, да, в клуб там. Да господи! Have you heard the news? Evan's definitely dead. Okay, we expected this, Эвана though. все-таки Don't freak пристрелили. out. He was an asshole. My guess is he was intending to steal them diamonds when the bikers got him. Okay, Evan was a conceited dick, a lowlife, a whore, a drug peddler, and a thief. He treated me like dirt. That's the kind of guy I like. You should start going back to the shrink, bro. Screw you. Anyway, that doesn't solve the diamond issue. Rocco's saying we owe him his share of the profits on top of everything else. This ain't good, man. But we'll find a way out of it. You've been in worse case before. I'm counting on your leadership. You believe those stories? Wow. I never took you for an idiot. I just pretended to know what I was doing. I'm a schmuck who got lucky. Shit, we really are screwed. Стой, таксичка. Стой. Все, поехали. Давай, думаю, садись, Уиз. Ну, хорош. Nobody knows this city. Давай. Подкинь меня сюда. This is it, mi compadre. We're here. 20 баксов. Ладно. В Геркулесе мы. Yo, hey man. Hey, man. Tony inside? Yeah, but can I speak to you for a minute? No, not really. No, it'll just take a minute, man. I really need you to speak to Tony. I did, and you can't move to Masonette. No, man, not that. Not that. Guess what? I'm gonna be famous. Seriously. So? So, are you insane, man? What else matters? The production company here, man, belongs to one of the guys. They are gonna make a show about me. Me. I mean, they were gonna make one about this Puerto Rican guy in Bohan, but he disappeared. Now, they're gonna make a show about me. Bro, you spend every night standing here in the exact same spot. It's very stressful, man, but it's got it all. Think about it. Drama, action, sex, love, it's got everything. And they're all gonna shoot it through the eyes of a tough guy with a heart. Yeah, I'm sure, and it sounds all like fantastic entertainment. Now, if you'll excuse me, I gotta get back down to earth. Okay, if you could excuse me also. Easy, hey. Did I say You next? said I was next, man. Hey, listen, man, get You back in said line. I was Yeah, next. you know what? We're full. Fuck you. You said I was. What's up, D? Oh, we're getting rich Oh, here. yeah. Look at this place.
Some of you rich, happy queens spending their hard-earned money, huh? Man, what went wrong? In my day, gay guys used to be lonely, needy, and lost. Now, they're all in relationships, learning how to cook. Man, therapy's got a lot to answer for, huh? Where's all the self-loathing gone, huh? So who you want me to kill, boss? Oh, a lot of people. A lot of people. And where the fuck is Gracie, huh? She's supposed to meet me here. Ah, fuck her, man. Fuck her. Oh, shit. We gotta go make ourselves rich. Because, after all, the nightclub trade is not what it used to be. What's going down? Those diamonds. I heard they're being sold soon at the Libertonian, of all places. I thought we could go down there, put in a low ball bid, and take them for ourselves, huh? Nice, so let's go. Ah, exactly. Mwah. Okay. Sure. Ё-моё, Тони. Yeah, maybe I should handle this one on my own, Pete. Okay, you just sit tight, wait for Gracie, Грейси, and можете I'll уже give you не a shot ждать, when I ее get back. похитили уже. Yeah, I'm not on drugs, man. I know. Я так понимаю. I'm not on drugs. Да под кайфом ты 100% опять, а? Так. Юсуф. Звоним, окей. My favorite dude, Luis. What's up? Oh, yeah, Yusuf. I can't chat right now. You mind if I borrow your chopper? Which one, man? I got a fleet. The special one. The one with all that military shit. The Ballad? Военный. Of course, bro. It's practically Не-не-не, yours я не anyway. готов опять You'll с love ним. what I've done with her. She's over at my pad on the West River. Thanks, bro. С этими вертолетами. Да я не хочу опять страдать! Я ненавижу этот вертолет. Robot. Я ненавижу этот вертолет. Я ненавижу. Ладно. Ладно, я не знаю. Я надеюсь, мне удастся кое-как. Надеюсь, это будет просто полегче хоть миссия будет. Немножечко. Так. Это другой вертолет. Вот Тони. Почти другой немного. Только видно, что ракеты есть. То есть пулемет. Тот же самый, только перекрашен. Приземлитесь на крышу музея. А, я понял, что это за миссия, короче, да. Это когда будет обмен между этими. Да, помните, короче, эту миссию, кто смотрел Китай, ну да, кто смотрел тоже. То есть, ну, девочку с бриллиантами. В 8 серии Lost and Damned, это была последняя серия прохождения Lost and Damned, и еще... Не помню вроде какой была серия GTA 4. В общем, так. Я понял уже какая-то миссия. Это та самая миссия, блин. Только в этот раз мы отыграем за улицу. За улицу. Так, аккуратно. Я офигенно, блин. Я слишком большой скорости. Аккуратненько, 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 аккуратненько. Садись. Так. Вы помните? Так. Я помню, блин, так. Так, вниз на леса давай. И еще чуть-чуть ниже. Еще ниже. Вот то самое окно. You know how things are. No problem. Let's do this. Okay, let's see the stuff, gentlemen. Maury, come over here. Whoa, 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 whoa. Since we're having a little show and tell, let's see some money. Of course, no problem. Опять та же самая сделка, только There it уже is. от лица Уильса мы Beautiful, будем huh? сейчас сыграть. Unmarked bills. No history, no need to launder. Good. Nico, show him the stuff. Get in there, Maury. Isaac, look at them. Gorgeous, huh? Like condensed money.
Isaac, these are great. Rest of you motherfuckers wanna die? Do something stupid, okay? Fuck you! Just get the shit, man! Come on! А вот и Джонни сейчас смоется с деньгами. А Ник там всех почти перебил. А калашик не сположил. Спрыгнул. А, за этим чуваком. Мужик. Wait. Listen, if you get me out of here, I promise I'll split this with you. Can you do me a favor and not take this too personally? What? На, прикладом. These were stolen from us first, bro. Бриллиантики теперь у нас. Да, и... Бриллиантики теперь у нас. Бегите. Музея. Так. Так, как наверх. А как мне опять сюда забраться? А, давай. А нет, не могу. Так. Вы оружие бьем. Теперь, блин, против ментов. Так, это вниз. Fuck you! Fuck you! Fuck you! Next time, don't fuck Все, with me! легли. Так, броник. Я тебя вижу, мужик. Так, еще один не вижу. Так, броник. Вы сзади. А! Fuck you, bro! Давай. Вы бросили второтюк. Да блин! You're fucking with the wrong guy. Давай, попробуем еще раз. Да блин, а куда мне надо было бежать-то наверх-то, а? You know how things are. No problem. Let's... А куда мне надо было бежать-то, алё? Я что-то не понял, а? Я что-то не понимаю, ребят. Куда мне надо? Серьезно? Вот лестница. Давай. Выбирайся. Серьезно, вот была лестница здесь. Ё-моё. А я не увидел бы. Там ментов. Валим. Питание, ребят. Тони! Бриллианты у нас. Luis, how'd it go? Pretty good, bro. Meet me at the helipad on the West River. I'll be there soon. All right, I'll try and sober up. Yeah, great. Мастер. Try and do that for me. Да, то есть мы узнали, что Луис убил этого чувака, ну, вернее, прикладом ему. If you can't run, you're gonna have to fight. Уничтожьте полицейские вертолеты, да ё-моё. Камера! Чё ты вниз-то? Почему камера вниз смотрит, алё? Давай же, а. Проклятая ты камера, а. А как мне теперь? Ё-моё, ты что сейчас сделал? Блин, ну почему уничтожьте? Лучше я скрою.
Дайте мне лучше скрыться, а. Миссия с вертолетом. Ё-моё, а. Давай, подбиваю. Подбиваю. Уже постепенно можно взять. Давай, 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 давай. Так, немного надо. Капец, это битва, блин, жесткая. Давай, давай. Да блин! Да тупой! Да как заколебало, блин, 3 ракеты, блин. Да у них самонаводящие, конечно, блин, а. Попали. Я только сбил этот вертолет. Я только его сбил, а. И нафиг сразу, а. Заново поехали, господи боже. Да гребаная ты миссия, блин, а. Да, конечно, попробуйте попасть, блин, по вертолету, блин. Да, блин, сложно. Еще мансить надо. Сбиваем вертолет. Там-то нормально. I ain't gonna lose them in this golden goose. I better rain shit on their ass. Давай попробуем дубль 2. Давай! Ну разверни ты вертолет, Уи! Левый, меня... You seen one of these bitches before? Да ёма! Опять камера, блин, меняется! Пьяный, ненавижу. Так, надо немного взлететь. На разворот надо взлететь. Подбиваем. Да, блин! Бэшки! Минус. Надеюсь, еще. Да ё-моё, еще один! Еще один вертолет, да снимай! Дальше, я буду пулеметом стрелять. Два вертолета! Что сумасшедшие? Да какие два вертолета? Мне одного нормально. Подбил! Один подбил! Отлично, второй еще. Воу!
Так, один-то готов. Второго надо, второй подбиваем. Давай, вертолет, работай. Прощайся, все. Готово все вертолет. Верните вертолет на посадочную площадку. Господи, я это сделал. Ладно, сейчас надо будет в магазин оружия заехать за броником. Фух, мы это сделали. Это хоть немного полегче было, более-менее. Ну я как не... Ну, вертолеты это более... Это лучше, чем, блин, хотя бы эти грибаные лодки. Ладно. Сейчас посадить надо. Тормози. Тихо. Уже близко. Посадочки. Так, немного развернуться нужно. Давай. Да иди давай ты, господи, назад. Стой, все. Фух. Выполнили миссию. Hey, Lou, you're riding in style. Yeah, man. I learned the ancient art of understatement from you. Here are those rocks. Try to hold on to them this time. Thanks, they'll go straight to safety. Yeah, sure. Right next to the emergency 8-ball. I'll see you soon, T. Ладно, мы эту миссию прошли. Не знаю как, 4000 баксов еще. Так. 66% повреждения вертолета на минимум, ладно. Так, ладненько, чё, давайте поедем опять. Ну давайте в магазин оружия, F-ку. Так, Юсуфу звоним. Hey, bro. Thanks for lending me the buzzer. Love what you're doing with the paintwork. Real subtle. Stealth attack shit. That's what I do, motherfucker! Sneak up on them bitches, hide in the fucking sand, then pow! I'm a cobra! I'm a cobra in the sky, flying with my cobra wings! I'm the executive flying cobra! When I stick my tongue in you, you know you've been poisoned! I'm glad there could be of assistance anyway. Well, exactly. Thanks. I appreciate it. Спасибо. Так, ну что, ребят, я думаю, предлагаю что? Поехали к... Да, в магазин оружия и к Булгарину. Фух, блин, сумасшедшая миссия. Как и, в принципе, все миссии этого DLC, это просто жесть. Так, короче, нужно таксишку. Останавливайся, остановись. Всё, молодец, тормози. Да ты куда едешь? Всё, до магазина оружия давай. Hey! Вези меня. Потом к Булгарину еще. Okie-dokie, friend, here we are. Почему ты меня высаживаешь? Меня постоянно будет высаживать в стол. Когда я постоянно меня будут высаживать. Только когда я врезаюсь в стол. Инфернус! Стой! Мужик на инфернусе, стой, пожалуйста. Чё, стой. Да Десси, не до тебя! What's up, man? Hey, Там boss, I'm инфернус just был. wondering when you think you're gonna do a shift at the club. This place could do with that Luis Lopez magic. I'll try to put some time in soon, man. Shit's been kind of crazy. Trust me. Look after Там things. инфернус был. Ладно. Клуб-то я заскочу. Скоро, может быть, в следующей серии мы заскочим в клуб. Ладно. Я думал, мне сейчас до инфернусом удастся угнаться. Ладно. How is it going, man? Don't shoot at me now. Так. Броник.
принципе, что? Эмочку дай мне посмотреть, кстати. У меня патронов много, кстати. Немножечко прикупимся. В принципе, все. Так, еще таксишку надо поймать, чтобы до Булгарина ехать. Вот там такси, да блин, нам поворачивает уже. Ладно. Короче, да, я думаю, давайте, да. Все, едем до Булгарина. Блин, а. Пальцы хрустят. Сейчас время, в принципе, 1 час, но в следующей серии, ребят, мы, я думаю, заедем в клуб наш. И повыполняем его дела. Так, все, тормози, попутно. Все, садись, Луис. Так, Окей, ну, поехали, да. К Булгарину быстренько. Here we are, then. Gracias, papi. Все, приехали, слава богу. Пофиг, все. Рэй Булгарин. Здравствуйте. Никогда не думал, что мы будем работать на него, да и вообще встретимся опять с ним. Yo, Mr. Bulgarin here? I don't care Hey. if he does want to sell. I want to buy. How much did you offer the last time? Double it. Offer 20 million, and then we see if it is not for sale. If this painting is not hanging on my wall, your head will be. Okay? Think about that. You want I should pay visit to his children at their school? Not yet. I think there's always a price in this city. Oh, Louis, excuse us. We're being rude. Don't worry about it, man. I like the setup here. These guitars are all collector's items. Celebrity rock memorabilia. Okay, man, good for you. Got a nice place here, Mr. B. That is piece of shit. I bought it for my sister. Hey, you bring me to this fucking country and you keep me in an ugly cage. No one on TV lives in fucking dukes. Then you come and move all my stuff into hallway and fill place with fucking guitars. Shut up, bitch. Take your pills. A friend of mine is here. Ha! You don't have any friends. You don't even have a business here. You are nothing in this My country. sister. She's still getting adjusted. We all are. So how can I help you? Fuck you, Ray. You have ruined my life. Yes! Yes! A difficult situation. It seems I'm being investigated by the National Office of Security Enforcement. There is a particular unit that has a hard-on for me. And why? Because Markiashvili won't sell me the rampage. You'll get rid of them. I will own this fucking team. Hey, the problem ain't just gonna disappear over here if we kill some crooked cops. Leave the strategizing to me. If the money tells you to cut your fucking legs off, you'll do it. Because the money is better than a fucking leg. The money is making the plans. That's the American way. All right, man. Thank you. I like you. I make you rich. I make you man. Maybe I'll make you a man with one leg, but I'll make you a rich man with one leg. There is this team tracing a cow mine. Take out the whole team. No exceptions. Okay, man, if that's what the money wants. You're a bright guy, Louis. I still like you. You made a good choice coming here. Fag man, no good. Go. Roll the bitch. Chang, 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 chang. Ох, музычка. Ладно. Take us to the basement parking lot in the middle park. Мы поехали вместе с Булгарином. Сменка Middle Park. Подземный автобус. Это Middle Park, в принципе. Ладно. Погнали. Вместе с Булгарином и еще его другом. Here are some makeshift bombs. They will be useful. Еще больше помню. Да господи, да. Fuck that. I got explosives already. Hand over that MG of yours, and I'm ready to go. У меня еще больше. Да It's нормально good мне. to have you with us, Louis.
Yeah? You want me to fucking hit you? Must be nice for you to get out from the big Tony. I don't know what you're implying, bro. Tony and me are partners. I got a stake in the enterprise. A stake, sure. You still take orders from him, don't you? You clean up his shit. Look, you could be much more than that. Unless you enjoy working for such a man, partner or whatever you call it. Really, bro? I don't know. When I was left to my own devices, I got locked up. At least with Tony's guidance, I ain't doing time. Perhaps, for now, perhaps. But do you think you're achieving everything you could? Man, with your talents, in your condition, you could have anything you want. I didn't get to where I am without being able to see the worth of man. That's real flattering, Mr. Bulgarин. But whatever it is you're offering, I'm gonna have to decline. Me and Tony's is a business relationship. He gets his kid. Get back here! Anyone touch you, hand on the ground and put your hands Ваня, тут... Да ну что там ждать-то без них, а? Куда их We проедем? can't have this police attention. Lose it. Всё. Так, ладненько. Короче. I'm not a fucking faggot! Whatever you say, bro. But what are you talking about? I was saying that I may be Смотрите, interested короче, да, in ребят. investing Мы, наверное, сейчас in your пройдем это. Ну, potential. я не знаю, что. Потом, может, Then tell us what? As a businessman, I'm Либо looking for сохранить, ну, someone кто знает. here in Liberty City. либо и Relationship. что, никто знает. I already got one employee. Like I said, he's been good to me. Of course, but what is he? He is a drug addict, a madman. You are useful to him, but you think that is all he wants from you. When some new muscle-bound pretty boy comes along, he will forget about Так, ну you. все, мы приехали. Go down into the garage. Park up this spot by the pillar. Паркуйтесь на свободном месте рядом с... Make sure a bomb is well hidden. We shall be concealed here. Положите бомбу на капот. Так, я так понимаю... Good, good. They shouldn't see that until it's too late. Да это капот? Это капот, по-моему. По-вашему, я попал... На самом деле, я в лобовое стекло попал. Things are about to get hot in here. Мистер Булгарин, я как бы попал в лобовое стекло. Now, Louis, we see if you can handle yourself. Don't worry about me. I prefer we weren't taking on the National Office of Security Enforcement. А вот, кстати, у нас That's a different пулеметик. matter. Ё-моё. Be quiet. They're here. Менты. Get in and plant the evidence. Detonate when they come to the car, okay? Go, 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 go! Ambush! Ambush! Погнали! О, о. Ё-моё, я нифига не вижу, ребят. Подкрепление выехало. Ё-моё! Ё-моё, вот давай! Вот давай! Вот здесь весло! Отходит!
Нет, ХП нет, ХП нет, ХП нет. Меняем оружие. Давай, меняем. У меня буквально вот, у меня нет ХП. Один последний остался. Да я еще еду, Захаре! Я и так самого нет ХП! Я нет ХП, куда они еще едут? Давай! Да сколько вас? Ребят, я не знаю, сколько вас. Сколько здесь ментов! Я не знаю, как я уходим отсюда. Я не могу поверить, как я не знаю, как я выжил, ребят. Я не знаю, как я выжил. Пожалуйста, только не надо больше ментов. Покиньте стоянку. Да чисто походу опять перестрелка. Да я бегу. Нет! Давай! Последнего убейте, пожалуйста, у меня нет ХП. Еще 2 машины едут-то в баню. Отведите Булгарина и Тимура домой к Булгарину. Матерь Божья. Матерь Божья. Дайте поберусь. О! Ну пускай тачки пойдут. Забирается. Я уже подобрал. Все, забираем. Господи! Я чуть не сдох. ФРБ Буффало. Тачка ФРБ. You go back to my sister's house. Я никогда больше тебе не... Посмотрите, сколько ХП. Напомните, это просто как мне реально мега. I still have smell of meat in nose. Bro, it's true. You are one who blew them up. That you did, Lewis. A serviceable job. Was competent. How'd I get myself into this shit? Супер You didn't сложная. get yourself into this. I choose you. I pick you out because I see potential in you. You're lucky to be here. Yeah, great, Господи, thanks. ты But if боже you need мой. more cops sticking Я, up, блин, не took it хочу or otherwise, you ain't choosing me. проходить миссии Look такие at this. жесткие, такие The сложные. sensitive, modern American male. You need to go home and exfoliate your bolts. May as well cut them off. What the fuck is this? Так как я I don't like походу... killing government agents, so I ain't got Там no что balls. происходит? Так как я походу наш ФБРовской начали не вообще Okay, calm down. То
We got no more law enforcement to spot. For now, those were the only guys Maki had on us. You think he will sell? He has no choice but to sell. We have taken away his protection. It's that simple, is it? It should be. Maki is a Whitley. He lives here in exile, like all cowards. But he has been here for a long time, so he has bought connections that others of us have not been able to acquire. This little trip should have severed the good deals of those connections and will give others involved a pause before they continue their association. Okay. Perhaps I'll buy clubs of you as well. You sell them to me? Them gloves is leveraged to the max already, man. I don't know if there's anything left to sell. I don't care about other investors. They will forget about debts if I'm involved. Some of these investors aren't the type to go away. They aren't the type to pay off either. Anyway, it's not my place to sell them. I have a stake. You want me Tony's got the fucking hit controlling you? share. Of course. Tony pushed the string and the little Давай, puppet makes hands for him. Let me know when Tony makes his hand up your ass and ventriloquist Danny can talk. Fuck, man. What's wrong with you? Your stake is bullshit. You think you run the club, but you are still just security. You are Tony's gimp, and you won't admit it. It's not like that. This what you want to do your whole life? No, but seriously, bro. I have opportunities for you. Think about that. Think about what I said to you. The offer will not be there forever. Okay, I will. Send my regards to Big Tony. Миссия сумасшедшая. О мой бог, сколько заплатить за нее? 2000 баксов? Я там чуть не сдох просто. Так, ладно, это задание у нас. Так, все, поехали в клуб, я предлагаю. Там немного дел надо сделать. Господи, это просто жесть! Давай, садись. I know a fun way to go. Давай, вези. Here we are. Oh, yeah, thank you. Спасибо. Я думаю, ребят, в следующей серии мы поедем даже, да, поедем, наверное, к Тони, Мори и Юфусу, в принципе. Булгарин, идти в баню. Я с таким количеством хп, блин, где не блин. А, сейчас куб закрыт. Ну, через полчаса, в принципе, ладно, он откроется. Поэтому, ребят, давайте-ка немного подождем, в принципе, ладненько. Я даже немного вот телефончик дать прям так. Стройки. Так. Ну, давайте прохладный зал. Ставим, если мне кто-то звонить будет. Я везде вот такое поставлю. Оформление клуба. Конечно же. Шрифт мелкий, спасибо. Так, ну куб скоро откроется, да, немного подождем, чтобы вот задание повыполнять этого куба нашего. Немного поможем, а потом я думаю, серию закончу. Булгарин, я ради 2000 баксов для тебя не буду работать, где я чуть не умер. Миссия, обалдеть.
Луис, ты подтверждаешь, что мы чуть не умерли, а? Давай. И все, подкрывается. Подкрывается. Так. Аптечка здесь снова. Управлять кубом. Переодеваемся. Я думаю, это последний раз, когда мы будем управлять кубом. Все. Больше я не буду это делать. Больше мы это делать не будем. Опять, ну то же самое. Чего? I got here as fast as I could. What's going on? Nothing. It's just like, what the fuck is this, Louise? Is something going on? Is it not going on? Huh? Actually, don't worry. Forget I said anything. Just forget it. I should probably go on meds or something. Okay, Joni. This is weird. Try to relax, yo. I'm going back to work now. Так, я могу отказывать. Can you take a look at the VIPL? I see something on the monitor. Okay. It's okay. Зал сейчас опять кого-нибудь. Liberty City, City, oh no! I spotted us a pusher. Опа. Опять какой-нибудь чувак. I wouldn't want to be them. Так, мужик. We got special treatment for second-time offenders. Don't mess with him. He's the manager. Keep him out, bro. Вниз опять идти, да? Ладно, проверим. Things look good here, Jay. The cover charge is such a rip-off. Так, вот здесь. Ладно, хорошо, давай. Идите. There's some kind of ruckus in the hall, Al. Could you check it out? No problem. There's a guy way out of control down here. Ясно, пьяный уже здесь есть один. Do your thing, baby. If I looked that way, I would just stay indoors. Then kill myself. I'll remember that face, asshole. That's why you the boss, boss. You know what to do if he tries to come back here, D. Taking some time off. Bye, Louise. See you soon. Все, спасибо. Управление кубом недоступно. Так, ладно, давайте домой поехали. Домой. Сохранимся, в принципе. На таксишке. Стой. Вот это, кстати, тачка очень хорошая. Ну-ка, отдайте мне ее. Там, конечно, сидит. Ладно, я сам доеду. No, you animals, stop this!
Ладно, ребят, ну пока я не еду сохраняться, я хочу сказать вам одно. Спасибо за просмотр. С вами был Вертолетом. Всем удачи и всем пока.